Так, всех приветствую. Данное видео посвящаю бензонасосу Lexus IS-250. У меня с ним случилась не такая небольшая проблемка касаемо работы самого данного насоса. Вот он как выглядит у нас. На самом насосе фирма Aisin написана. Вот, кто менял уже насосы, вот, скажите, должен быть Дензе стоять по идее, а стоит почему-то Aisin. Ну, до меня его никто не разбирал, никто никогда не откручивал. Потому что болты все на лючке бензонасоса были целые. Напишите в комментариях, кто уже менял, скажите, ставят ли с завода такие насосы или нет. Буду очень признателен, интересно самому. Итак, вот была такая проблема у меня. После очередной заправки услышал такой, не знаю, треск, стук в районе пассажирского сидения. Грешил сначала я на свечи, думал, какой-то цилиндр отказывает или катушка. В общем, он то пропадет, то появится, то пропадет, то появится. Еще очень похоже на звук, когда трасса выхлопная где-то загибается на кочке, так гнете, и она об кузов начинает стучать. Тоже такой глухой стук, треск. В общем, облазил все форумы в интернете, чего такого по поводу... да, еще и обороты плавали немного на холодную. При включенном кондиционере особенно это проявлялось. В итоге лазил по интернету, искал форумы все. Наткнулся на такую запись. У человека была похожая ситуация, тоже такой же стук в районе пассажирского сидения. Он заменил, получается, сетку, фильтр грубой очистки. Вот такой. И сам фильтр. И у него проблема эта ушла. У меня проблема эта не ушла. Поменял, поездил, стук еще усилился, еще сильнее начала стучать. И уже начала стучать в постоянку. Не знаю, с чем это связано. В общем, пришел к мнению, что это бензонасос. Как я это понял? Когда я снимал, поставил бензонасос обратно, завел машину, первые 5 минут у меня поработало, она все отлично, все прекрасно было. Потом стук возобновился. К бензонасосу идут две черные трубки от двигателя, получается, от топливной рампы. Вот. И когда он начинает стучать, по этим двум трубкам идет вибрация. Эта вибрация идет от самого бензонасоса, от его работы. Вот можно диагностировать эту неисправность именно вот прикоснувшись к этим трубкам, по ним будет идти вибрация. Если у вас идет вибрация по этим трубкам, то значит это дело в самом бензонасосе. И как можно, не разбирая сиденье, узнать, что у вас стучит? Ну, проверить работу бензонасоса. Просто прикладывайте ухо в месте, где место на сиденье, где будет бензонасос, и будет отчетливо слышно стук этого бензонасоса. В общем, заменил данный бензонасос на аналог, тоже производство фирмы Aisin. Вот в такой коробочке он продается. И все, и проблема у меня ушла. Также хочу отметить, что у меня Lexus из 252 поколения. Не знаю, с третьим такие ситуации бывают поколениями или нет, но вот хотел поделиться своим опытом. Что всем спасибо и до свидания.